Если вдруг все люди одновременно потеряли способность чихать, как вы думаете, сколько времени понадобится человечеству, чтобы понять? Я только что понял, что не чихнул около 4 дней. Может быть, это действительно происходит. Наверное, очень быстро у некоторых людей аллергия и чихание, они заметят. Как кто-то, кто умрет чихая, довольно быстро. Вы все на некоторое время назовете меня сумасшедшим. Мы не можем чихать, я говорю тебе. Я чихаю 40 раз в день. Те, у кого аллергия, сразу заметят. Я чихаю по крайней мере 4 или 5 раз в день. Люди будут видеть старые видео, и когда кто-то чихает, они будут похожи, какого черта это. В этом мире есть люди, у которых есть приступы чихания на всю жизнь. Они бы знали сразу. Какое мучительное условие это может быть, если интерпретировать определенным образом, вы все еще чувствовали, что должны чихать, как обычно, приводя к чиханию, но вы никогда не могли получить освобождение, которое приходит, когда вы выпускаете этот чих. Черт, чувак. Значительная часть населения чихает, когда выходит на улицу при ярком свете. Через пару дней многие люди с этим заболеванием заметят это и сообщат об этом друзьям, у которых также может быть это состояние. Вскоре после этого появится большая сеть людей, которые измотаны отсутствием чихания. Один из них делает сообщение для Reddit, и каждая новостная лента помещает его на своей первой странице «Странное состояние, мешающее людям чихать». Вы рискуете. Итак, около 3 дней. 11 дней. Не займет много времени. Несколько дней для людей, страдающих хроническим чиханием, чтобы рассказать достаточно медицинским людям об их чудодейственном лечении. Поместите меня и нескольких свидетелей, которые знают меня, в комнату с часом для кошки. Они будут распространять знания. У меня очень сильная аллергия на них. Это что-то вроде поворота в этом фильме «Дети людей». Люди, работающие в больницах, могут заметить немного быстрее, увидев, что все с болезнями перестают чихать сразу. Моя ставка будет на пару дней, при условии, что правительство не пытается ее скрыть или что-то еще. HUMAN версия 1.0.2 3778 OTA обновление. OTA обновление будет выпущено сегодня вечером. Он будет применяться, когда HU человек находится в состоянии сна. Патч отмечает. Звездочка исправлена ошибка, из-за которой HUMAN захватывал и происходил судорожный выброс воздуха из легких через нос и рот. Звездочка оптимизированный познавательный отзыв. Звездочка добавлена структура для устранения фатальной ошибки ответа арахиса, наблюдаемой в некоторых единицах. Мы ожидаем выпустить RS выбранным участникам в патче 2016 года. Известные проблемы. Звездочка выведения биологических отходов из сфинктера в среднем на 43% толще, что требует нескольких циклов очистки. В то же время мы рекомендуем использовать влажную салфетку, чтобы уменьшить время, необходимое для очистки отходов. Если возможно, используйте струю воды, чтобы очистить все отходы, которые цепляются за кожу. Звездочка – известная проблема, при которой мышца сфинктера будет открываться и оставаться открытой, требуя, чтобы подразделение HUMAN использовало совок для очистки биологических отходов. Если это произойдет, пожалуйста, сделайте все необходимое. Мне нужно увидеть эту идею в кино и в театрах по всей стране. Много раз я чихаю, если смотрю в сторону солнца, поэтому я, вероятно, осознаю это через несколько месяцев. Определенно, к лету. Что если бы мы, люди, раньше могли чихать воск из наших ушей, а теперь мы не можем? Оп, как высоко. Это самое глубокое дерьмо, которое я читал за весь день. Я озадачен этим. Мы бы даже поняли. Я не могу вспомнить, когда в последний раз кто-то чихал, это могло уже случиться. Когда я в последний раз чихал? О боже!
Я думаю, что первыми, кто поймет, станут люди, проводящие тестирование на аллергию. Это просто приманка. Икота уже прекратилась во всем мире. Я понял бы это, как только солнечный свет ударил меня, и я не чихнул. Прочитав эту ветку, я очень хорошо осознал, насколько странно слово «чихать». Я думал о чем-то подобном в последнее время. Кто последний человек на Земле, который желает кому-то еще счастливого Нового года каждый год? Насколько поздно это происходит? Честно говоря, это самый провокационный вопрос, который я когда-либо видел. И это о чихании. Как только я вышел на улицу, пока было солнечно. Первые люди, которые заметят, будут те, кто страдает от чихания часто. И даже тогда они просто будут счастливы, что больше не страдают лично, и не будут считать, что это повлияло на всех. Даже когда на это указывают, большинство людей будут говорить: «Да, я чихнул через некоторое время». Странно, а затем продолжать свою жизнь. Формальное исследование займет годы или десятилетия, чтобы разобраться в этом. Как только акции Kleenex начнут снижаться. Один день у людей с хроническим чиханием хороший день. День 3. Успех ребенка. Мем размещен на Reddit. Название: 15 лет с аллергией, каждый день отдых, 3 дня без чихания. Потрясающая обратная связь, куча людей, утверждающих, что это происходит и с ними. Каждый становится более чувствительным к предмету. 5 день случайный чувак публикует его на Facebook и получает 3 лайки, которые он обычно получает, и несколько комментариев. День 10. Кто-то еще публикует новости о неаллергенности на Reddit, и все начинают сходить с ума, люди начинают спрашивать, когда в последний раз кто-то чихал. И как только мы дойдем до этого вопроса, может быть, это всего лишь вопрос дня, прежде чем некоторые новостные станции в мире начнут заниматься этим. Запятая. Проблема, которую я могу предвидеть, состоит в том, что некоторые придурки будут ложно утверждать, что чихнули, просто чтобы привлечь внимание. И если мы поймем, что никто больше не чихает, я боюсь, что республиканская партия попытается продать то, что изменение климата полезно для вас. Редактировать слово. Первое золото в мире. Спасибо, чуваки. Ох, блин, это безумный и интересный вопрос. Я думаю, что есть 60% и шанс, что мы не заметим в течение десятилетий. Я чертовски люблю чихать. Это полное тело, когда я чихаю пару раз подряд. Я даже завидую, когда слышу чихание других людей. Так что я думаю, что определенно заметил бы, чихнул я или кто-то вокруг меня. Чихнуть. У меня нет никакого понимания, но я думаю, что это мой любимый вопрос, заданный Ask-Reddit в течение долгого времени. Это, пожалуй, самый лучший и самый безумный вопрос, который я когда-либо видел здесь. Вероятно, не так долго. Все, что нужно, это ипохондрик, чтобы понять, что она больше не чихает. Тогда они пойдут к своему врачу об этом, и доктор, раздраженный, попытается вызвать чихание, чтобы вытащить их. Как только он обнаружит, что не может этого сделать, он попробует это на других людях, пока в конце концов не будет решено, что они больше не могут чихать. Умножьте эту ситуацию на число X ипохондриков, и это скоро распространит мир. Сколько времени им понадобится, чтобы доказать, что мы все действительно потеряли способность чихать, это еще одна история. Вы не можете точно прийти к выводу, что весь мир потерял способность чихать очень легко. Редактировать также я чихнул, когда писал это. Так что мы все еще хороши с моей стороны. Возможно, сначала он будет выглядеть как городская легенда и превратиться в нечто похожее на глупую коллективную интернет-шутку. Зрители, вероятно, подумают: ну, я не чихал в последнее время, но, тем не менее, это, наверное, совпадение, лол. И, вероятно, так будет удивительно долго, учитывая, насколько незначительным является чихание. Люди настолько склонны доказывать существование снежного человека или инопланетян, призраков, чего угодно, но людям понадобится время, чтобы постичь необъяснимое широко распространенное явление без чихания просто потому, что чихание незначительно, и люди никогда не будут дважды думать о чем-то подобном происходит, поэтому они, вероятно, не будут знать, чтобы искать это. Я бы услышал об этом на Reddit, прежде чем я заметил.
Люди Клинекс, вероятно, поймут это раньше всех. Внезапное, катастрофическое падение продаж привело бы к мировым знаниям довольно быстро. Я прочитал это около 5 минут назад, и с тех пор мой нос не перестал кровоточить. Пожалуйста, помоги. Может быть, какое-то время просто кажется безумным думать, что нормальный человек мог бы даже подумать об этом, даже если бы он никого не чихал некоторое время. Подавляющее большинство людей в мире могут не замечать годами, но где-то там некоторые типы чихания могут заметить в течение нескольких дней. Черт, он, вероятно, уже пытался предупредить нас, прежде чем это произошло. Но мы слушали? Нет. Consider subscribing.